Всем привет! Это история Ют озвучки «Брать только с отметкой». Сегодня я хочу с вами поговорить на одну тему. Вы же все знаете игру Roblox, в ней мертвые рельсы. Я просто листаю лайк и замечаю одну девочку. Она записывает историю. Она раньше снимала Roblox, сейчас истории. И, короче, я смотрю у нее ролик. И она в этом ролике говорит. Скоро выйдет вторая часть. В первую часть не вмещается.